Якщо подивитися на лавіко, то можна одразу сказати, що це дівчина, ну наче кішка, яка дуже любить грітися на клавіатурі. Правда ж? а? Не знаю, чом ти Саня. Ти у нас умний. Ти будеш розказувати що? множество всяких стартапів і інновацій, А я ж буду говорити про роботизацію казати, всього вічества. Тепер давайте знайомитися з нашим гостем, який вже у студії споглядає в веб-камери у наші камери, і вже здатен нам щось відповідати. Андрій, доброго вам дня! Андрей Шабанов. Генеральный продюсер «Просто Радио», «Радио» и «Телеведучий». Останні кілька років активно развивает новый в Украине гумористичный формат – стендап-шоу. Год назад ты говорил, что звезд стендап-шоу вообще не так уж и много. Что в этом году, на твой взгляд? Есть ли такие персоны? В Украине нет. В Украине вообще еще нет звезд, которые работали бы в стендап-жанре. Проекту стендап-шоу, которым занимаюсь я... Около двух лет. Mm -hmm. То есть мы начали, собственно говоря, до этого. Я не знаю, возможно, кто-то этим занимался, но я не слышал об этом. Для меня это ну просто был там некий эксперимент. Стендап комик это человек, бюджет которого 52 копейки. Копеек 20 или 10. Стоит лист бумаги, и копеек 30-40. Ну, может быть, 52, я читал в 52 копейки, в 42 копейки. Ему обходится ручка. Я был в Нью-Йорке, попал в самый известный, самый старинный, древний стендап-клуб Comedy Seller. Там начинали такие люди э, свою карьеру, как, допустим, Робин Вильямс, может быть, знаете, такого Конечно. голливудского актера. Крис Такер. Так в чем суть? Время от времени, то есть все эти большие артисты, все эти большие стендап-комики, которые ездят с большими гастрольными стендап-турами по Соединенным Штатам Америки и собирают большие многотысячные залы. Они для того, чтобы, ну, перед тем, как, скажем так, выставить mm -hmm. этот материал на сцену в зале, в который придет э, 3000 человек, они его должны где-то откатываться. Mm -hmm. И вот именно в этом comedy Селлер может случиться так, что бум, и на сцену выйдет там Робин Уильямс, например, покатать mm -hmm. свой новый материал. Mm -hmm. yeah. oh, good. Oh, good. Ah! У нас знаете, кто является действительно красивым, классным стендапером, стендап-комиком, который кто? вот зайдет и на которого не будет нареканий? А, Михаил Михайлович Жванецкий, угу. вот это реально стендап-комик, да. вот, он рассказывает о жизни, <с вот, он рассказывает это очень красиво, и все слушают с открытыми ртами и смеются. Образование помогает терпеть унижение. Образование помогает переносить пытки. Образование вызывает уважение в тюрьме. Я не знаю, Миша, как это получается, но образованный человек живет намного дольше и лучше. Я не сказал бы богаче. Кстати, богаче пишется без «т». А, Порады юному стендаперу. Меньше ругаться матом. Mm -hmm. oh. Вот просто многие э, комики, которые э, ну, начинают свою стендап-деятельность в Украине, естественно, они э, просматривают своими учителями западных комиков. Mm -hmm. Вот, а западные комики это такие люди, которые там, ну, занимаются стендапом уже лет 30-40. Mm -hmm. Вот и в принципе, в принципе, могут позволить себе, извините, хоть подняться на сцену в течение двух часов пукать, вот, как бы зал все равно будет лежать. Ярослав Лодигін ведучий кіносценарист, продюсер, один із засновників радіоаристократи. Цифрова радіостанція в онлайні два місяці. Ну, на людей знають про проект аристократи і треба виглядь. щось з цим робити. Як розвивати цей бізнес? як зробити так, щоб вийшли вже фам діапазон і окупили ну, не тільки нашу Україну, а взагалі навіть найближчі країни. Це удивительно. По суті, ми відкрили новий, новий ринок, тому що угу. його не існувало. Существовало, конечно, велике кількість інтернет станцій но не було станцій, які пытались на цьому заробляти гроші. У нас уже більше, чем 20 шоу, і наша задача зараз продати каждую з этих шоу і попитати сделать так, чтобы не только мы зарабатывали, но и наши авторы тоже справедливо ага. получали деньги. Как думаешь, в нашей стране будут платить за вашу музыку? Та музыка, которой мы крутим, так. это абсолютно нормальная музыка, да. абсолютно, абсолютно распространенная популярная музыка во всем нормальном мире. Значит, то, что играет у нас по FM, на FM-частотах, вот это ненормальная музыка, чаще всего. И то, что играет у нас на станции, это либо самая новая, самая, ну, самая качественная музыка, которая сейчас выходит по всему миру, которая получает Грэмми в этом году, или получит в следующем году, или получила год назад. То есть, это что-то свежее. У нас же Адель э, появляется через 4 года после того, как она получает свою первые Я грэмми и выпускает не свой первый альбом. Mm -hmm. Что не очень правильно. значит, mm -hmm. что наша, наша страна, наши уши на 4 года, на 4 года Отстаем. отстают mm -hmm. от, всего, от всего нормального мира. У нас и может э, Леонид Утесов сыграть, но он всегда играет, как у, имеет какой-то контекст. То есть музыка, которую она сыграет, она абсолютно нормальная. Это мы ненормальные, что мы не знаем этой музыки. Іншими словами, вмикайте мозок. І а, ми також зараз якраз у вас ворушуємо нашу сіру рітину речовину і а, проголошуємо, що на цьому у нас зовсім не стоп. У нас тільки продовження. Встрічаємося, встрічаємося совсем скоро, через час. здесь на М1.